Итак, первый эксперимент, кстати, первое тестирование, это просто визуально послушаем, как он шумит, как он работает, просто по уровню шума. То есть у нас нет, у меня точнее, специального оборудования, которое может как-то зафиксировать там децибелы и показать, громко это или не громко. Я скажу вот просто по личному опыту, не с целью там рекламы вот данной техники, а э, просто личное мнение. Он достаточно малошумный. То есть по сравнению с нашим старым феном, который, кстати, еще в прекрасном рабочем состоянии, много лет он работает, но у него проблема, он упал у нас с окна, значит, в санузле есть окошко, упал прямо на плитку, и у него вылетело пол, так сказать, задней части, не подлежит восстановлению. Можно пользоваться, но небезопасно. Вот поэтому я его, скорее всего, буду использовать как помощника, так сказать, в строительных каких-нибудь работах, либо он при чистке персонального компьютера. Вот. Сейчас проверим на разных режимах, как он работает, как он шумит. Ну, поехали. Начнем, наверное, с первой. Да, не договорил. В общем, тот работал просто как двигатель от Boeing 747 при режиме форсажа, либо, как он еще называется, реверса. Вот. Когда там до такой степени шумит двигатель, что его там за сотню километров слышно. А если ты рядом с ним находишься, тебе уши рвет. Вот тот фен у нас вот примерно как двигатель от Боинга. Вот. А вот этот, он достаточно такой, ну, приятный такой звук. Вот чувствуется качество техники. Ну, вот все-таки Polaris. Первый режим, да. Воздух так достаточно плотно всасывается. И хороший выброс воздуха, сопла, даже на средней, на первой скорости. Ну и вторая скорость, поехали. Ой. Ну, разница есть, там в 2 раза быстрее мотор начинает работать. Действительно, немножко на авиационный движок начинает смахивать уже, но так скажу, что достаточно плотно он забирает воздух, немножко даже подсасывал руку. Ну, работает как пылесос. То есть, как бы 2000 ватт все-таки здесь действительно есть, и это не просто так. Ну, погнали к следующему эксперименту.